Между тем Ламми ничего не ел, не пил и все думал о сладостном видении на лестнице синего фонаря. Сердце влекло его в Брюгге, и Уллиншпигель должен был силком тащить его в Антверпен, где он продолжал свои безуспешные поиски. Сидя в трактирах среди добрых фламандцев, реформатов и ищущих свободы католиков, Уллиншпигель так объяснял им смысл указов. Желая очистить нас от ереси, они вводят инквизицию. Но это слабительное действует не на наши души, а на наши кошельки. А мы любим принимать только те снадобья, которые нам нравятся. Ежели лекарство вредное, то мы можем и рассердиться, и за мечи взяться. И король это знает. Когда он увидит, что мы слабительного не хотим, он придет с клестирными трубками, то есть с пушками, большими и малыми, мортирами широкомордыми и фальконетами и кулевринами. О, от этого королевского промывания во всей Фландрии не останется ни единого зажиточного фламандца. Счастливая страна, у нее поистине царственный лекарь. Граждане смеялись. А Уллиншпигель говорил: «Сегодня смейтесь, пожалуй, но спешите вооружаться, чтобы быть наготове в тот день, когда хоть что-нибудь разрушится в соборе Богоматери». Как вы понимаете, это снова Шарль де Костер и снова его легенда об Уллиншпигеле. В прошлом эпизоде нам удалось неплохо поговорить о теме юмора, увидеть, что юмор отнюдь не чужд Писанию, но наоборот, юмор на службе у Писания. Он позволяет более ярко раскрыть Божью истину, сломав барьеры условностей. Однако, друзья, честно вам признаюсь, что после прошлого эпизода меня не покидало ощущение, что само произведение было раскрыто недостаточно. Легенда об Уллиншпигеле – это книга не только о юморе. Если вы осилите прочитать этот роман, то в первой наиболее продолжительной книге романа вы действительно найдете много почти анекдотических эпизодов с участием Тиля Уллиншпигеля, и эту первую книгу, в особенности ее концовку, многие считают лишь инициацией героя. А подлинное развитие персонаж получает в последующих 4 книгах, в событиях, связанных с борьбой народов Европы за свободу от папства и испанского гнета, свободу вероисповедания, свободу мысли. Ибо что есть юмор, как не преданный спутник свободы? Не смеемся ли мы, когда свободно мыслим о каком-то предмете? Не смеемся ли мы, когда свободно выбираем свое призвание и ремесло? Не смеемся ли мы, когда свободно исповедуем веру? Не смеемся ли мы, когда свободно перемещаемся из города в город? Не смеемся ли мы, когда в конце концов мы свободно выбираем бороться за свободу, восхваляем то, что хотим восхвалять, и насмехаемся над тем, что достойно насмешек? «Я родом из прекрасной Фландрии», — ответил Уллиншпигель. «Я живописец, крестьянин, дворянин, воятель, все вместе. Я брожу по свету, восхваляю все высокое и прекрасное и насмехаюсь во всю глотку над глупостью». Давайте сегодня воздадим легенде об Уллиншпигеле должное и поговорим о свободе, чьим верным спутником всегда выступает юмор. В первую очередь о свободе самостоятельно мыслить, критически взвешивать всякую вещь под этим солнцем, о свободе быть справедливым в соответствии со своими принципами и воспитанием, о свободе делиться своими мыслями и исповедовать свои религиозные и иные убеждения, о свободе жить и радоваться жизни. Давайте сегодня приветствовать юмор свободы и дух свободы, который когда-то давно поднялся над Фландрией и другими землями. И давайте приветствовать дух Писания и сравнивать выводы де Костера с выводами Библии. Потому что, если и можно выделить на этом свете самую свободолюбивую книгу, то это, конечно, будет Божье Слово. Как писал Павел: «Где Дух Господень, там свобода». 2 Коринфянам 3:17. Да подует ветер свободы. Уллиншпигель и Ламме вошли в собор. Несколько оборванцев, мальчишек и неизвестных личностей стояли под хорами, перемигиваясь и кривляясь, стуча ногами и щелкая языками. Никто не видел их в Антверпене ни раньше, ни позже.
Один из них, краснорожий, точно поджаренная луковица, спрашивал, не испугалась ли матушка, так он называл Богородицу, что ее так поспешно вернули в собор. «Не тебя она испугалась, конечно, арабская харя», — сказал Уллиншпигель. Парень, к которому он обратился, двинулся было на него, чтобы затеять драку, но Уллиншпигель схватил его за шиворот со словами: «Если ты дотронешься до меня, я выдавлю тебе язык из глотки». Затем он обратился к нескольким антверпенцам, стоявшим вокруг, и сказал: «Господа горожане, остерегайтесь этих молодцов. Это не настоящие фламандцы, это предатели, нанятые для того, чтобы вовлечь нас в беду, невзгоды и разорение». Затем он заговорил с подозрительными незнакомцами. «Слушайте вы, ослиные уши, обычно вы дохнете с голоду. Откуда это сегодня в ваших карманах звенят деньги? Запродали вы свою шкуру на барабаны, так что ли?» «Ишь ты, какой проповедник нашелся!» — кричали незнакомцы. И, собравшись вокруг Пресвятой Девы, горланили: «На матушке наряд важный, на матушке венец царский. Вот бы моей девке такой!» Они вышли было, но тут один из них взобрался на кафедру и оттуда нес всякую чепуху. Тогда они вернулись с криком: «Сойди, матушка, сойди сама, пока мы тебя за шиворот не стащили. Сотвори чудо, покажи, что ты и ходить умеешь, не только на других ездить, бездельница». Напрасно кричал Уллиншпигель: «Перестаньте орать, громилы, не затевайте свалки». Они не слушали. А некоторые кричали, что надо сломать хоры и заставить матушку слезть. Интересная штука. Постоянная практика в юморе и шутовстве поднатаскала разум Уллиншпигеля мыслить критически, во всякой ситуации пытаться рассмотреть явление с другой стороны или под иным углом. Вот и в этой сцене, когда явились провокаторы подстрекать народ к богохульным действиям, Тиль первым смекает, что к чему, и пытается удержать народ от участия в осквернении храма. Он кричит: дураки, сумасшедшие, которых впору связать! Или вы не видите дальше своего сопливого носа? Не понимаете, что ли, что тут предатели орудуют? Ведь все это кощунство и святотатство взвалят на вас, чтобы вас ограбить, вас на плаху послать, вас на костре жечь. А наследство получит король. Господа горожане, не верьте этим злоумышленникам. Оставьте Пресвятую Деву в ее нише, живите весело, трудитесь радостно и приятно проживайте свои прибыли и доходы. Черный дух погибели направил на вас свое око. Погромом и грабежом он хочет призвать на вас вражескую силу. Вы будете объявлены зачинщиками, а Альба станет владыкой, властвуя при помощи силы инквизиции, конфискации и казней, и наследником будет он. Но народ не слушал и навлекал на себя серьезную опасность. Толпа уже принимала решение не по свободному мышлению, а по принуждению чувств. И с криками «Да здравствует Гёзе!» они вершили зло, за которое потом расплачивались кровью. По Европе шествовало во всех своих формах, проявлениях и безумствах иконоборчества. И хотя Писание ясно говорит: не делай себе кумиры и никакого изображения того, что на небе вверху, и что на земле внизу, и что в воде ниже земли, не поклоняйся им и не служи им, ибо я, Господь Бог твой, ревнитель. Исход 24.5. Практика иконоборчества XVI века представляет собой довольно неуемное и довольно темное явление, темные страницы реформации. Это еще раз напоминает нам о том, что реформация или реформации во множественном числе – это сложные и массовые явления, носящие порой стихийный характер, а не характер разумный и взвешенный. Библия учит нас свободе критического мышления. Не следуй за большинством на зло и не решай тяжбы, отступая по большинству от правды. Исход 23.2. Таким образом, Божий закон запрещает следовать за толпой и эмоциями и велит разумно и свободно следовать за Божьей истиной и праведностью. Другое место Писания напрямую касается нашего мышления.
Наконец, братья мои, что только истинно, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, о том помышляйте. Филиппийцам 4:8. Ну вот, воскликнет кто-то, какая же это свобода мышления? Все запрещено, одни ограничения. На это я часто привожу пример с футболом. Представьте себе настоящего мастера мяча. Он порхает по газону и словно фехтует своими быстрыми ногами. Он мастерски идет в обыгрыш, отдает передачу точно на ногу партнеру, остроумно открывается в свободную зону и мягко перебрасывает вратаря. Когда стадион взрывается эмоциями, он еще красиво празднует забитый гол, между делом повреждая угловой флажок со странным образом оказавшейся на нем символикой. Скажите мне честно, когда вы смотрите на этого мастера меча, у вас складывается ощущение, что он не свободен, что он сдавлен рамками футбольных правил, что он под гнетом законов, которые насильственно навязали ему империалисты, коммунисты, капиталисты, нужное подчеркнуть, ненужное зачеркнуть. Когда я смотрю на такого мастера, я вижу совершенно свободного человека. Да, он не нарушил ни единого правила, он строго соблюл весь футбольный канон и, скорее всего, даже не подумал ни на мгновение, чтобы ему хоть что-то нарушить. Но внутри этих рамок он свободен думать, финтить, высматривать партнера для паса, подбирать ногу для удара, улыбаться, шутить и смеяться, и думать. Это свобода. Когда кто-то говорит вам, что Библия ограничивает мышление, не верьте. Выбор между христианством и атеизмом, между Библией и отсутствием руководящей книги для жизни – это не выбор между несвободой и свободой. В действительности у нас не может быть абсолютной свободы. Каждый человек чему-то служит. Обратите внимание, как апостол Павел описывает разницу между прежним атеизмом и настоящей верой римских христиан. Неужели вы не знаете, что кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы? Кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, или послушания к праведности? Благодарение Богу, что вы, быв прежде рабами греха, от сердца стали послушны тому образу учения, которому предали себя. Освободившись же от греха, вы стали рабами праведности. Римлянам 6, 16-18. Сермяжная правда в том, что нельзя быть свободным от всего. Человек, освобождающий себя от рамок Писания, автоматически попадает в рамки греха. А человек, которого Бог освобождает от рамок греха, оказывается в рамках Писания. Но эта последняя несвобода такая же, как у футболиста из нашего примера. Да, с одной стороны, ему и это нельзя, и то запрещено. Но с другой стороны, когда я смотрю на самых ревностных христиан своей церкви, я вижу свободных людей, которые играют в свое удовольствие, смеются и шутят. Таким образом, юмор и свобода идут рука об руку. В первую очередь в вопросе свободного, критического, нестадного мышления. Да подует ветер свободы. Он притворился, будто хочет сесть, тяжело упал, будто пьяный на дорогу, и стал блевать на нее. И тут в 2 шагах он услышал лязг железа, потом удар капкана, который захлопнулся, и крик человека. «Оборотень попал передними лапами в ловушку», – размышлял он. «Вот он подымается, старается сбросить капкан и убежать, но уйти ему от меня не удастся». И он выстрелил из самострела и попал ему в ногу. «Он ранен», — сказал Уллиншпигель и закричал чайкой. Тотчас с колокольни понеслись звуки набата, и пронзительный голос мальчика закричал на все местечко. «Вставайте, люди спящие! Оборотень пойман!» «Слава Богу», — сказал Уллиншпигель. Первые прибежали с фонарями Тория, мать убитой Беткин, муж ее Лансам, ее братья Иоост и Михиэль. «Пойман?» – спрашивали они. «Вон он на дороге», – сказал Уллиншпигель. «Слава Богу!» – вскричали они и перекрестились. «Кто там звонит?» – спросил Уллиншпигель.
«Это мой старший сын», — ответил Лансам. «Младший бегает по городу, стучится в дома и объявляет, что оборотень пойман. Спасибо тебе». «Пепел стучит в мое сердце», — отвечал Уллиншпигель. Вдруг оборотень заговорил. «Сжалься надо мной, Уллиншпигель». Волк заговорил, изумились все и перекрестились. «Это дьявол, он уже знает имя Уллиншпигеля». «Пожалейте», — продолжал голос, — «помилуйте меня. Пусть смолкнет колокол. Он звонит за упокой души усопших. Я не волк. Мои руки перебиты капканом, я стар и истекаю кровью. Сжальтесь. Что это за пронзительный детский голос, будущий весь город? Сжальтесь». «Я слышал когда-то твой голос», — крикнул Уллиншпигель. «Ты рыбник, убийца Клааса, вампир, загрызший девочку. Земляки и землячки, не бойтесь, это старшина рыбников, по вине которого умерла в горе Суоткин». Де Костер в течение своего романа постарался завершить линии преступлений линиями наказаний. К примеру, рыбник, по коварству которого был казнен Клаас, а в последующем повествовании промышляет убийством девушек под видом оборотня. И когда Уллиншпигель придумывает остроумный план поимки оборотня, читатель узнает, что за таинственным оборотнем скрывается уже знакомая личность алчного рыбника. И свобода здесь проявилась не в том, чтобы учинить самосуд, а в том, чтобы предать рыбника свободному и справедливому суду. Он приказал потуже связать его и положить в корзину для рыбы, и мужчины, женщины и дети двинулись в Дамме, чтобы искать там суда и расправы, и поочередно несли корзину. И они несли также фонари и факелы. И рыбник, не умолкая, повторял: «Разбейте колокола, уберите кричащих детей». И Тория говорила: «Пусть заплатит. Медленный огонь, раскаленные клещи – вот плата». Затем все умолкли, и Уллиншпигель слышал только порывистое дыхание Тории, тяжелые шаги мужчин по песку и громовый шум бушующего моря. С тоской в душе смотрел он на яростно несущиеся по небу тучи, на море, где сталкивались огненные барашки, и на озаренное светом фонарей и факелов бледное лицо рыбника, который не отрывал от него своего злобного взгляда. И пепел стучал в его сердце. 4 часа шли они таким образом, пока пришли в Дамме, где встретила их толпа народа, уже знавшего о том, что произошло. Все хотели увидеть рыбника, и толпы шли за рыбаками с пением, пляской и криками. «Поймали оборотня, поймали убийца! Слава Уллиншпигелю! Да здравствует наш брат Уллиншпигель! Ланге левен онсен бройден Уллиншпигель!» Это было точно народное восстание. Когда они проходили мимо дома коменданта, тот вышел на шум и сказал: «Ты победитель? Слава Уллиншпигелю!» «Пепел Клааса стучал в мое сердце», — ответил Уллиншпигель. В течение своего романа Шарль де Костер подводит к концу многие важные линии, в том числе и линии преступлений, которые у него неизменно разрешаются справедливым наказанием. Но, как и в жизни это обычно бывает, правосудие торжествует руками честных людей. Часто у правосудия нет других рук, кроме наших, и здесь обрисовывается масса моментов, где человек может последовать за большинством назло. Потому что одно дело самому страдать как честный христианин, как в первом веке Петр писал братьям, испытывающим гонения за веру: «Только бы не пострадал кто из вас как убийца, или вор, или злодей, или как посягающий на чужое. А если как христианин, то не стыдись, но прославляй Бога за такую участь». 1 Петра 4, 15, 16. Одно дело страдать за веру и самому при этом не грешить, и совсем другое – сдержаться, обретя власть над своими обидчиками. В прочитанном эпизоде мы увидели свободу воздержаться от самосуда, свободу поступить уважительно к закону и суду, свободу от гнева, по крайней мере от ослепления гневом. В итоге рыбника судили на следующий день под звуки колокола, именуемого Боргшторм. Его рука была отсечена, и его язык проткнут. Он умер, воя по волчьи, как будто перевоплотившись в оборотня,
при жизни он так и не восстановил обратно свой человеческий облик. Увы, реформация или реформации во множественном числе были сложными и массовыми явлениями, носящими порой стихийный характер, а не характер разумный и взвешенный. И ряды христиан, протестующих по-доброму, нередко смешивались с толпой, жаждущей мщения. А что говорить о толпе, когда суды над еретиками заканчивались так, как процесс над антитринитарием Серветом? Это бесспорно темные страницы реформации. И Библия учит нас, что истинная свобода в том, чтобы поступать справедливо, измеряя все, однако же, не собственной справедливостью, но справедливостью Божией, что порой дорого человеку обходится. Царь Давид, будучи уже давно помазанным в направлении над Израилем, долгое время бегал и скрывался от царя Саула, никак не хотевшего слагать с себя полномочия, хотя Бог через пророков уже ясно вынес ему свой вердикт. Когда разворачивался очередной раунд этой затянувшейся игры в салки, Саул, зашел по нужде в одну из пещер, где, вот те раз, прятался Давид с вооруженным отрядом. И говорили Давиду люди его: «Вот день, о котором говорил тебе Господь. Вот я предам врага твоего в руки твои, и сделаешь с ним, что тебе угодно». Давид встал и тихонько отрезал край от верхней одежды Саула, но после всего больно стало сердцу Давида, что он отрезал край от одежды Саула, и сказал он людям своим: «Да не попустит мне Господь сделать это господину моему, помазаннику Господню, чтобы наложить руку мою на него, ибо он помазанник Господень». И удержал Давид людей своих сими словами, и не дал им восстать на Саула, а Саул встал и вышел из пещеры на дорогу. 1 Царств 24, 5-8. Я осмелюсь утверждать, что вот, посмотрите, человек свободный в вопросе справедливости. Давид считал, что если Бог помазал когда-то Саула в цари над Израилем, то Богу и снимать Саула с этой должности. Давид был убежден, что он не вправе взять этот вопрос в свои руки, и Давид свободно следует своим убеждениям и Божьей воле. Он лишь позволил себе отрезать полоску от одежды Саула, как доказательство того, что он мог легко расправиться с ним, но проявил к нему милость. Друзья, это свобода, свобода справедливости. Да подует ветер свободы. В эти дни Вильгельм Молчаливый, принц Аранский, лишил адмиральского чина господина Люме де ла Марка за его непомерную жестокость и назначил на его место господина Баувена Эвауцена Ворса. Вместе с тем он изыскивал возможность уплатить крестьянам за хлеб, взятый у них гёзами, возместить населению убытки от наложенных на них контрибуций и предоставить римским католикам, равно как всем прочим, свободное исповедание их веры без преследований и насилия. Здесь очень коротко скажем, что реформация или реформации во множественном числе медленно, но верно вели Европу к свободе вероисповедания. На смену принуждению к вере со стороны Рима и Испании приходила свобода, просвещение и уважение к личным убеждениям человека. Это был не быстрый процесс, но стоит признать, что возможность сегодня в некоторых частях света исповедовать любую традиционную религию, любой культ или атеизм – это долгосрочный плод реформации. Да, вы не ослышались, я применил к атеизму, так же, как и ко всем остальным религиям, слово «исповедовать», потому что атеизм обладает большинством из признаков полноценной религии. Прежде всего, атеисты с удовольствием делятся своими взглядами с другими и считают за успех обращения в свою религию неофитов. Во-вторых, у атеистов есть свои тексты той или иной меры священности. Среди них работы таких светил науки, как Ламарк, Дарвин, Маркс, Докинс, Леметр и так далее. В-третьих, атеистов отличает высокая степень догматизма.
Большинство разговоров с атеистами у меня заканчивались тем, что атеист ссылался на неких ученых, чьи фамилии и труды он не мог ни проанализировать, ни назвать, которые где уже давным-давно все доказали. И разговор заходил в догматический тупик, потому что сам собеседник не мог проследовать по им же объявленной ссылке. Как говорится, вверх и в пустоту уходит нить. Кроме этого, атеизм отличает вера в недоказуемое, потому что самое фундаментальное утверждение атеизма, запечатленное даже в его названии, это отсутствие Бога, атеизм, которое, как вы понимаете, доказать невозможно. Итак, я утверждаю, что атеизм есть религия. У атеистов есть догматы и чувства верующих, которые можно задеть. Сегодня в ряде теократических стран очень опасно исповедовать атеизм. В этом контексте слово «исповедовать» как бы напрашивается само собой. Дорогие друзья атеисты, отдаете ли вы себе в том отчет или нет, вы исповедуете свою религию. И нет человека, который ничего бы не исповедовал. Задумайтесь на минуту о том, что вы можете свободно быть атеистом. Это свобода вероисповедания, которая в вашем регионе может уходить историческими корнями к событиям реформации. И действительно, реформация возвратила христиан к Писанию, а Писание в отношении веры говорит не принуждать, а убеждать. Вера в Бога, согласованная с Библией, это самое разумное, самое безопасное, самое выгодное, самое высокоморальное, что только может сделать человек. Но вера – дело добровольное. Исповедуя веру, христиане не могут требовать, а только просить. Как писал апостол Павел: «Итак мы, посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещевает через нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом». 2 Коринфянам 5:20. Друзья, я прошу вас примириться с Богом и обратиться к Библии как к руководящей книге для жизни, но я не могу, не буду, да и не хочу принуждать вас. Это свобода вероисповедания. Да подует ветер свободы. «Полагается принести присягу, сын мой», — сказал Уллиншпигель. «Принесите большую деревянную ложку и большой медный котел». «Клянусь», — провозгласил Ламме, — «клянусь Господом, помощь которого призываю, клянусь хранить верность господину принцу Аранскому по прозванию Молчаливый, правящему за короля областями Голландии и Зеландии. Клянусь соблюдать верность господину де Люме, адмиралу, командующему нашим доблестным флотом, и господину Трилону, вице-адмиралу, и командиру корабля Бриль, клянусь, по мере моих слабых сил, согласно нравам и обычаям великих древних поваров, оставивших после себя превосходные иллюстрированные труды о великом искусстве стрепни, изготовлять мясо и птицу, какие нам пошлет судьба, и питать этими явствами вышеперечисленного господина Трилона, командира и его помощника, в должности которого состоит мой друг Уллиншпигель, и всех вас, боцманы, лоцманы, рулевые, юнги, солдаты, пушкари, камбузные, вестовые командира, лекарь, трубач, матросы и все прочие. Если жаркое будет недожарено, а птица не подрумянится, как должно быть, если от супа будет идти тошнотворный дух, пагубный для доброго пищеварения, если запах подливы не заставит вас всех ринуться с моего соизволения, конечно, в кухню, если я не сделаю вас веселыми, а лица ваши благодушными, я откажусь от моих высоких обязанностей, считая себя отныне неспособным занимать престол кухонный. Так да поможет мне Господь в этой жизни и в будущей». «Да здравствует наш кок!» – кричали они. «Король кухни, император жарких. По воскресеньям он будет получать 3 пайка вместо 2». Возможно, это не так очевидно, не таким очевидным образом связано с событиями реформации или реформаций во множественном числе, но реформация вдохнула новую жизнь в некоторые старые профессии и дала мощный толчок некоторым новым. Как вы знаете, ручной печатный станок Гутенберга с подвижными литерами существовал еще за 40 лет до рождения Мартина Лютера.
Технология получала распространение и ждала своего часа, чтобы однажды бумага заговорила на немецком языке. Не уверен насчет 95 тезисов, но другие труды Лютера уж точно отпечатывались на заветном прессе с ручным приводом, предварительно получая перевод на немецкий язык. Таким образом и вышло, что реформация дала развитие печатному делу. По всей Европе многие люди встали за станки, чтобы нести просвещение на родном языке. К слову о языке. Древняя профессия переводчика вновь ожила, когда реформаты выкристаллизировали понимание, что народ должен читать Библию на своем языке. Многие люди занялись славным трудом перевода Библии на современный язык. Это свобода труда и реализации своих способностей. Да подует ветер свободы. Виселица была воздвигнута на большом рынке. Тотчас же весь город обежала весть, что будут вешать Уллиншпигеля, храброго Гёза, и народ, исполненный жалости и сострадания, сбежался толпой на большой рынок. Господин де Люме также прибыл сюда верхом на лошади, желая лично подать знак к исполнению казни. Он сурово смотрел на Уллиншпигеля, раздетого для казни, в одной рубахе, с привязанными к телу руками и веревкой на шее, стоявшего на лестнице, и на палача, готового приступить к делу. Трелон обратился к нему. «Адмирал, пожалейте его, он не предатель. И никто не видел еще, чтобы вешали человека за то, что он прямодушен и жалостлив». И народ, мужчины и женщины, услышав слова Трелона, кричал: «Сжальтесь, ваша милость, помилуйте Уллиншпигеля». «Этот медный лоб был дерзок со мной», — сказал де Люме. «Пусть покается и скажет, что я был прав». «Согласен ты покаяться и сказать, что он был прав?» — спросил Трелон Уллиншпигеля. «Слово солдата, уже не золотое слово», — ответил Уллиншпигель. «Тяни веревку», — сказал де Люме. Палач уже чуть было не исполнил приказания, как вдруг молодая девушка, вся в белом и с венком на голове, взбежала, как безумная, по ступенькам эшафота, бросилась к Уллиншпигелю на шею и крикнула: «Этот человек мой! Я беру его в мужья!» И народ рукоплескал ей. И женщины кричали: «Молодец, девушка, спасла Уллиншпигеля!» «Это еще что такое?» – спросил де Люме. «По нравам и обычаям этой страны», – ответил Трелон, – «установлено как закон и право, что невинная или незамужняя девушка спасает человека от петли, если у подножия виселицы берет его себе в мужья». «Бог за него», – сказал де Люме, – «развяжите его». Проезжая затем мимо эшафота, он увидел, что палач не дает девушке разрезать веревки Уллиншпигеля и борется с ней, говоря: «Если вы их разрежете, кто за них заплатит?» Но девушка не слушала его. Увидев ее миловидность, проворство и нежность, де Люме смягчился. «Кто ты?» – спросил он. «Я Нелли, его невеста. Я приехала за ним из Фландрии». «Хорошо сделала», – надменно сказал он и удалился. Интересный факт, что когда реформация или реформации во множественном числе пришли в Европу, то одним из первых новшеств протестантов стало вступление в брак. До этого строгие требования целибата удерживали многих монахов от создания семей, но теперь Писание, к которому монахи обратились для его изучения, освободило их. Как писал Павел: «Разве я не свободен? Разве я не апостол? Разве Иисуса, Господа нашего, я не увидел? Разве вы не мое дело в Господе? Не имеем ли мы права вводить с собой сестру-жену, как и прочие апостолы и братья Господни, и Кифа?» 1 Коринфянам 9, 1, 5. Апостол Павел говорит Коринфянам о своих ограничениях и своих правах, чтобы они не пренебрегали им. Павел выбрал ради служения, ради посвящения себя церквам, не вступать в брак, который объективно забирает на себя порядком времени и внимания. Но Павел утверждает, что он спокойно может вступить в брак. Это открытая дверь для него. Вот и во времена реформации монахи женились,
Мартин Лютер, бывший монах Августинского ордена, отказавшись от монашеских обетов, женился на монахине Катарине фон Бора. Имел ли он на это право в соответствии с Писанием? 1000 раз да. Почему же Великий орден августинцев избирал целибат, насаждал целибат и так носился с этим целибатом? Потому что, как и во многих подобных расхождениях с Библией, Писание не было приоритетом номером один. Как только Писание возвращалось на положенное место, наступала истинная свобода. Конечно, Тиль Уллиншпигель не описывается как монах, и Шарль де Кустер мог сделать своего персонажа как вечным холостяком, так и женатиком. Но описывая всяческое свободолюбие этого плута, автор решил, что ему больше пойдет быть женатым. Это свобода, свобода любви. Да подует ветер свободы. Кровавый король получил известие об их победах. Смерть уже глодала палача, и тело его было полно червей. Жалкий и свирепый скитался он по переходам замка Вальядолида, влача свои распухшие ступни и свинцом налитые икры. Он не пел никогда. Жестокий тиран. Когда вставала заря, он не смеялся, и когда солнце заливало его владение как бы улыбкой самого Господа, он не ощущал в своем сердце ни малейшей радости. Уллиншпигель, Ламме и Нелли, ежечасно, ежеминутно рискуя своей шкурой, если речь идет о Ламме и Уллиншпигеле, нежной кожей, если говорить о Нелле, пели, как птички, каждый, погашенный гёзами костер, радовал их больше, чем черного короля пожар целого города. Так же, как король никогда не смеялся, он никогда и не пел. И это огромный показатель внутренней несвободы. Послушайте, как пели простые люди времен Реформации. Бричка оставила за собой уже добрую часть пути, как впереди послышался скрип шагов по песку и голос, напевающий песню. Ушел мой ветреный дружок, его ты, путник, видеть мог. Он бродит наугад без цели. Где мой дружок? Как ястреб, что над жертвой медлит, взял сердце он мое врасплох. Он сильный и собой неплох. Где мой дружок? Коль встретится, скажи, что Нелли, его искавши, сбилась с ног. Тиль, отзовись, не будь жесток. Где мой дружок? Дни горлинки осиротели, коль с ней расстался голубок. Тоскует сердце верной Нелли. Где мой дружок? Уллиншпигель похлопал Ламме по животу и приказал: «Не сопи так, толстопузый». «Ах!» – вздохнул Ламме. «И это нелегко для человека моего объема». Но Уллиншпигель уже не слушал его, а спрятал голову за завесой брички и, подражая хриплому голосу едва очухавшегося пьяницы, запел. «Он здесь, твой ветреный дружок, а с ним трясется, как мешок, обжора толстый бок о бок. Здесь твой дружок». «Тиль», — сказал Ламме, — «сегодня у тебя злой язык». Уллиншпигель по-прежнему не слушал его, высунул голову из занавесок и сказал: «Нелли, узнаешь?» Она вздрогнула от неожиданности, разом рассмеялась и расплакалась, и сквозь слезы крикнула: «Вижу тебя, негодный!» «Нелли», — сказал Уллиншпигель, — «если вам угодно меня побить, то у меня есть здесь палка, достаточно увесистая, чтобы чувствовать ее удары, и суковатая, чтобы память от нее оставалась надолго». Пение выражает свободу простого народа. И христианство было поющей религией от самой своей колыбели. Когда реформация или реформации во множественном числе пришли в Европу, это ознаменовалось и переменой репертуара и стиля. Григорианский хорал был сменен на более привычное народу, более современное пение. Знаменитый гимн Лютера свободно выражал надежду верующих времен реформации. Твердыня наша, вечный Бог, Он сила и защита. Из бед Он выйти нам помог, в Нем наша жизнь сокрыта. Наш древний враг не спит, нам гибелью грозит. Он на земле всегда живет лишь для вреда, Он в мире всех страшнее.
От века грозного врага не одолеем сами. Один лишь может без труда сковать его цепями. Кто он, звучит вопрос, Господь Иисус Христос. Он был, есть и грядет, Он тот же в род и род, всесильный победитель. Пение, любовь, труд, справедливость, мышление. Друзья, конечно, в книге Шарля де Костера еще много разного свободолюбия и борьбы за свободу, которые невозможно вместить даже в серию видеороликов. Природа оружейник мой, в железе грудь и темя тоже, я защищен двойною кожей, своей природной и стальной. Уродка смерть мне строит рожи, но ей не совладать со мной, я защищен двойною кожей, своей природной и стальной. Жить, вот призыв мой боевой, под солнцем жить всего дороже, я защищен двойною кожей, своей природной и стальной. Так Тиль Уллиншпигель пел, выражая дух свободы, витавший над Фландрией времен Реформации. И этим эпизодом я стремился показать, что библейское христианство, к которому стремились реформаты, это свобода и готовность к духовной брани. Евангельское христианство, конечно, никого не принуждает, но оно готово биться и платить цену за свою внутреннюю свободу исповедания. Исповедание Иисуса Христа Господом и Спасителем, единым избавителем от грехов. Я здесь имею в виду духовные битвы христиан против сил зла. Как писал Павел, «Для сего примите все оружие Божие, дабы вы могли противостать в день злой и, все преодолев, устоять. Итак, станьте, припоясав чресло ваше истинную, и, облегшись в броню праведности, и обув ноги в готовность благовествовать мир, и паче всего возьмите щит веры, которым вы можете угасить все раскаленные стрелы лукавого, и шлем спасения возьмите, и меч духовный, который есть Слово Божие». Ефесянам 6, 13, 17. Как сказал один поэт, взяв повод от песенки Уллиншпигеля и слов Павла в Ефесянам 6 главе, «Господь Бог оружейник мой, я с Ним теперь к всему готовый, я защищен броней Христовой, намного лучше, чем стальной. Подвязан истинный святой, вот пояс лучше, чем парчевый, я защищен броней Христовой, намного лучше, чем стальной. Теперь я больше не босой, людей готов звать к жизни новой, я защищен броней Христовой, намного лучше, чем стальной. В меня враг метится стрелой, щитом надежно скроюсь снова, я защищен броней Христовой, намного лучше, чем стальной. Спасение шлем всегда со мной, мой меч в руке есть Божье Слово, я защищен броней Христовой, намного лучше, чем стальной. С вами был Евгений Кошелев и книги «Глазами книги», канал о художественной литературе в свете Библии. И если Господь позволит, то до следующей встречи.